Привет, меня зовут Александр, компания «Центр домостроения». Мы находимся в семейном поселке Снегири. Здесь мы строим вот такой красивый дом 8 на 8, 1,5 этажа. Первый и второй этаж, как вы видите, мы уже построили. Сейчас занимаемся устройством кровли. Как видите, фронтон с этой стороны уже готов. С той стороны фронтон мы добиваем. Далее, параллельно мы настилаем гидропароизоляционную пленку из Аспана М. На нее потом пойдет контрабрешетка. Это брусок 50 на 50 для проветривания подкровельного пространства. Ну а дальше уже обрешетка из доски дюймовки, на которую мы будем настилать кровельный материал. В данном случае это металлочерепица. Кроме того, сделаем снегозадержатель и водосточную систему. Вот так. Очень хорошо уложена пленка, видите, натянута. Вот здесь и будет образовываться конденсат, ну и стекать. Кроме того, между вот этими брусками еще будет выдувание. Далее видим, как мастера мощной своей надежной крепкой рукой забивают эти гвозди. Посмотрите выше, это вон там вот идут шпильки. То есть помимо гвоздей, потолочные ригеля мы еще крепим специально на шпильки. Мы по крыше применяем очень много крепежных элементов. Сейчас вам это покажу. То есть крепко и надежно. Здесь все будет крепко и надежно, как и на всех наших объектах. Вот помимо гвоздей идут шпильки. Вот там идут уголки усиленные. Также на саморезы и на глухари. Очень все надежно. Ну и везде у каждой стропильной ноги тоже мы видим усиленные уголки, скрепленные саморезами и обязательно глухарями. По фронтону тоже можете увидеть. Вон крепежные элементы наши. То есть все надежно. Кто-то скажет, что это чрезмерный уровень надежности, когда мы столько глухарей, столько усиленных уголков применяем, но не знаю, я могу сказать, что это затраты малые, а надежность очень большая. Надежность дома, ну вы же его явно не на 5, и не на 15, и не на 20 лет строите, правильно же? Как минимум лет на 100. Ну и экономить на каких-то там саморезах, глухарях, уголках 10, 7, 10 тысяч. Я думаю, это несущественно относительно уровня и стоимости всего дома. Но зато как надежно получается. Реально надежно. Когда я вижу вот столько крепежных элементов, вот пошли шпильки помимо каких-то гвоздей, да, у нас идет еще шпильки, которые подтягиваются. У каждой стропильной ноги действительно усиленные, хорошие такие уголки 100 на 100, не просто с саморезами или гвоздями, но еще и дополнительно с такими глухарями, вот с такого диаметра, толщиной. Вот мощный глухарь входит в дерево. Тоже надежно, тем более не один, да, там 4 штуки на каждом уголке. Надежно, реально надежное крепление. И так у нас каждая стойка по крыше. Вот стойка идет, коньковый прогон. Вот мы видим коньковый прогон тоже. 4 штуки глухаря с каждой стороны. Это вопрос надежности. Вон там коньковый прогон. Сейчас увеличу. Тоже 4 глухаря мощных, которые держат стойку с каждой стороны причем. В нашем случае, чем мы занимаемся? Мы делаем фундамент, коробку, кровлю, вот в таком черновом виде. Это скелет дома. Дальше делайте, что хотите. Вот действительно, то есть от этого всего и зависит целостность остальных конструкций. Сделаем хлипкий фундамент, дом просядет, поведет. Сделаем
слабые несущие конструкции по стенам, там стены поведут. Половое потолочное перекрытие сделаем там попроще, 100 на 150 или еще меньшего сечения. Пол будет прогибаться. Крышу ненадежно сделаем, сложится на живущих в доме людей. Я думаю, это не тот уровень экономии, который должен быть. То есть крепежные элементы должны быть качественные, стены дома должны быть надежные, и фундамент, само собой, это тоже основа дома, тоже надежный. То есть эти конструкции как раз делаем мы. Поэтому вот этот уровень, наверное, надежности в нас как-то, во мне и стоит вот принцип надежности. Поэтому, как вы видите, применяем по максимуму. Скажете меньше, сделаем меньше. Но базово сделаем вот так вот. У нас действительно очень хороший пиломатериал. У нас очень хорошие мастера. У нас очень хорошее... Что еще хорошее? Материал хороший, мастера хорошие. Василий, что у нас еще хорошее? Все хорошее. В общем, качество строительства у нас прекрасное. Вот так. И оставайтесь с нами, и через неделю я вам покажу уже красоту построенного дома. До встречи! До встречи!